Hi, friends, с вами Арина Герс. Извините, что снимаю вечером. Короче, на часах уже поздно, ближе к 12. И я решила снять долгожданный рум-тур. В данный момент я снимаю, кушаю, такие вот маршмеллоки. Вот. И запиваю этой кока-колой. Вот сейчас мы встали. И сейчас мы направимся к балкону. Если что, то там играет Маша и Медведь, так что не смущайтесь. Блин, я чуть не выронила телефон. Короче, в общем, у нас, думаю, будет не так видно. Там сзади окно. Думаю, ребят, видно не будет. Ну, ладно. Там, короче, должен быть дартс. Вон он, вы его видите. Вот. Блин, на часах уже поздно. Вот, если там будет играть телевизор, там будет играть Маша и Медведь. Но я не смотрю, это смотрит моя младшая сестра. Так что не смущайтесь, я не смотрю Машу и Медведь. Короче, видите, я уже в комнате, у нас однушка. Вот, и вот вы видите, что я сзади моего турника. Тут папина футболочка. Если вы такие носите, ставьте лайчик. А если вы девочки, то тоже ставьте лайчик. Вот там шторка, где я на балконе была. Вот это мой уголок. Вот я там сплю, вот там вот, вон, наверху. Вот, это типа тачки. Ну, просто я была маленькая, любила тачки, и поэтому мне так крось. Вот, та лампа. Ну, как-то так, короче. О, мой крем, Мary-Kay. Если вы пользуетесь таким, ставьте лайк. Тик-так. Вот, еще тоже ставьте лайк. Тик-таковский лайк. Вот. Ну, подниматься мы будем не в этом видео, а в каком-нибудь следующем. Вот. Видите, часы. Я, правда, не вижу, сколько времени. Блин, бесит этот телек, чтобы найти пульт. Где этот пульт? Вот я нашла. Вот он такой пульт. Все, я нажала на паузу. Так что можно снимать. Дальше у нас идет кровать. Вот она, кстати, большая. Очень большая. Вот там телевизор. Тут шкаф. Думаю, его не особо видно, но я просто не хотела снимать днем, потому что меня не было. Я была в кафе. Вот. Как бы. Ну, там дальше кухня. Ой, я очень больно ударила себя по ноге. Вот, там дальше кухня и туалет, но я не буду снимать. Это же рум-тур. Так что это чисто только для комнаты. Вот. Ну, видео привет, думаю, я не буду передавать. Ну, хорошо, я передам только Анастасии Павловне. Это моя одноклассница. Ой, одноклассница, господи. Если она смотрит это видео, то извините меня, пожалуйста. Моя учительница, бывшая, потому что она была в Москве, а я теперь в Хабаровске. Вот у меня новый учитель. Вот сейчас мы будем играть тик-так. Вкусный. Только с клубничный микс. Очень вкусно. Вот. Там. Вот так вот. Вот. Ну, так что давайте подведем наше видео к концу. И скажем всем пока. До следующего видео. Подписывайтесь на канал. Поставьте палец вверх. И еще раз подпишитесь на канал. Всем пока. До следующего видео. Пока.